Мы сегодня имеем замороженный вопрос с мафами. Заморозили. Не знаю, пока сессия будет она. И секретарь Минской Рады хочет, чтобы эта проблема решилась. Потому что проблема есть реальная. Людей, наверное, некоторым это выгодно, которые опять не решаются стоят бесплатно. И будут стоять бесплатно. Незаконные ларки тоже. Но это надо срочно решать, чтобы в Минской бюджет деньги зашли. Да, мафии не нравится людям богатым, богато мешают, но сегодняшний день, когда день за днем закрывается предприятие, и сегодня выкинут на улицу порядка до тысячи человек, тоже не будет честно и справедливо этого вопроса, решение этого вопроса. Так что надо быстро вернуться к этому вопросу, решить те мафии, которые реально есть нарушения, богато нарушений, что неисправимы, надо их реально выкинуть, а всем остальным подойти к реальному каждому ларку и или или, а у нас заморозка очередной раз и вопрос не решается пока. Я думаю, что ближайшая сессия, которая будет, секретарь тоже сказал, я поддерживаю его, что этот вопрос решится. Ну будем надеяться на это.